Всем привет, ребятки. Шалом, гутен так. Ханцвайдрай, полицай и все дела. Начали новый камин сегодня делать. Уже. Вот он. Стоп. Вот отсюда смотреть. Вот. Это дровник. Ну, портал. Вот только выложил. Два ряда выложил пристрелочных. На этом хоп. Поедем домой сейчас. Устал немного. Если честно, блядь, папка с похмелья сегодня. Тяжеловато работается. Вчера день строителя был. Отмечали, загудели. Ну да ладно. Пить тоже вредно, но иногда нужно. Так, что самое примечательное? Кирпич здесь интересный. Кирпич наконец-то, блядь, не ленинский попался, томский. Красивенький. Фасочка снятая. Плюс-минус ровненький. Но вот так, если посмотреть, все равно кривоват немножко. Ну да ладно. Хороший кирпич, короче. Интересно с ним работать. Мне понравился. Ложится. Камин будет с дровником. Ну, все как положено. Камин большой. Потом на этом месте стояла старая печь. Старая печь. Ребята ее разломали тут. Все, вот дыра осталась в потолке. И туда будем делать вместе с трубой. Все на крышу. Вон там что-то видно. Получается, по центру камина, если как видно, поднимаем вверх, идет охренительная балка. Так что придется его и обводить, трубу уводить. Ну, здесь получится фальш этот оголовок, или кто он как называется, даже не знаю по-научному. В нем мы, то бишь, и выведем все это в бок. А он так и пойдет. Здесь доверху и здесь. Ну, пока на этом все. Соберемся домой. Завтра будет день, будет пища. Отпишемся, отзвонимся. Сочленимся. Ну и все станет ясно. Пока. Пока. Привет, дорогие ребятишки. Так вот, очередной день, третий, подошел к концу. Это сын мой. Ну посмотри в объектив. Оп, помощник самый лучший. Так, третий день работы подошел к концу. А выложили мы ровно столько, сколько смогли выложить за 3 дня. Ребята, а получилось вот что. Вот такая штука. Закончили арочку. Пару кирпичей выложил. Балки поставил кирпичные. Ну это так, для красоты. Ну, сегодня, короче, в основном занимался футировочкой внутренней из жаропрочного кирпича. Занимались. За место прокладки использовали между шамотным и облицовочным кирпичом. Использовали обычный тарный картон из-под какой-то детской коляски. Или что там, какая-то детская мебель была неизвестная. Тут все лежит практически по уровню. Вид, я бы сказал, более-менее. Получается, кирпич хороший, томский. Ложится четко, весь позованный. Если посмотреть близко, видно. Пазики у него снятые все, фасочки. Фаска снята, красивый, аккуратненький. Ложить одно удовольствие. Да, еще, ребятки, применил ноу-хау. Я не знаю для кого как. Для кого, может, и не ноу-хау, для меня точно. Стал добавлять в раствор жидкое мыло. Блядь, буквально там на бадью раствора там 40 капель. Отличный результат. Раствор ложится четко, мягенький весь, гладенький такой, как пластилинчик такой расплавленный. Прям всем рекомендую. Да, хоть и где-то говорят на форумах, там качество теряется, там всякая херню говорит такую. Это все херня. Никогда в жизни не поверю, что от какой-то капли ферри может потеряться качество раствора. Возможно, даже увеличивается. Ну да ладно, задняя сторона, вот она у нас. Все идет. Тут получилось 4,5 кирпича. Раз, два, три, четыре.
4,5. Никак я не... Даже 4,7 примерно вышло. 4,6 кирпича, если быть точнее. Никак я не смог вымерить по-другому. Поэтому здесь получились вот такие тык-тык-тык-тык-тык такой рисунок. Ну, в принципе, если вот так издалека глянуть, это даже и смотрится неплохо. Да? Интересный такой пейзаж. Ну, так вот же. Ну и все. На этом хватит. На сегодня отработали. Все зачистили. Все сделали. Я думаю, пока пойдем. Всем пока. I like to move it. Ричи Кэмпбелл и прочее, прочее, прочее. Давайте. Всем пока. Пишите письма. Звоните. Буду рад. Пока. Здравствуйте, дорогие граждане, председательствующие заседатели. Вот, доделали наконец-то камин сей. Сейчас я вам продемонстрирую сие изобретение. Вот так вот это все выглядит в готовом варианте. То бишь дровничок, все как положено. Отопительную его часть уже топился не единожды. Он простоял, наверное, в полмесяца. Сох. Вот сегодня приехали, плитку положили, выкрасили все. Лаком по камню. Вот плиточку бросил. Вот здесь. Здесь коричневую положил плитку. И в дровнике тоже коричневая. Получилась вот такая вот красотень. Как бы его в полный рост заснять. Вот так вот. Примерно вот он в полный рост. Красивый стоит, поблескивает. Все как положено. Топится исключительно. Заказчики говорят, все путем. Так что вот. По поводу задняя стена, да, тут задвижечка. Все работает. Открыть, закрыть. Зимний-летний вариант, да. И заднюю стенку сейчас заснимем еще. Тоже отдельного внимания заслуживает. Вот такая вот задняя стена у нас получилась. Тихо, тихо, настраивайся, Фокс. Не может что-то настроиться. Вот такая вот стена. Красота. Ну да ладно. На этом, я думаю, все понятно. Получился охренительный камин. Можно сказать, лучший. Так что на этом пойдем. Кому что не так, пишите, звоните, рассказывайте. Все прочитаем, услышим. А так, пока-пока.